Оккупанты признаются, что убивают украинских военнопленных после допросов. Такие убийства происходят зверским способом. Пленам перерезают горло. Об этом свидетельствует новый перехват СБУ, сделанный на Восточном фронте Украины. Подпишись на канал, поставь лайк, жми на колокольчик, оставь свой комментарий. Очередной расист рассказывает своей знакомой сейчас перережу горло и пойду спокойно спать. Далее без комментариев. Так что вы делаете? Человека надо чуть-чуть зарезать. Но меня это не впервые. Не по Меня зовут. Перезаю, все, я, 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 я так и не поняла, что... Ты угораешь или что? Не ну, так спать ложится в нет. нет, я не угораю. Короче, есть... Как тебе объяснить? Люди, которые... Так, нет, так нет люди, которые военнопленные. Ну. Yeah. Им нам смысла не держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. вот их надо утилизировать. Утилизировать не все соглашаются. Утилизировать, я же, думаю, прекрасно понимаешь, что это за слово. Ну. Yeah. Приходится делать. Yeah. Вот. Делаешь это вот, у мужиков же есть кадык. Ниже кадыка Зашли в большом бы автомата за ухо. У меня таких уже хватает. Сейчас с тобой поговорю, пойду дело сделаю и пойду спокойно спать. Служба безопасности Украины установила личность палача, его персональные данные, место службы и круг общения. Мужчина на аудио – Сучко Евгений Юрьевич, из Новгородской области РФ. Родился 12 июня 1995 -го года в селе Малая Вишера, в 2018-2019 годах проходил срочную службу в армии. После работал на мясокомбинате. Мобилизирован осенью 2022 года. Обучение проходил в воинской части 05562, город Луга. С тех пор он со своим подразделением находится на позициях Харьковской области. СБУ работает, чтобы этот сучко и каждый военный преступник из России Понес заслуженное наказание за свои зверства. Украинская спецслужба расследует более 35 тысяч уголовных производств, по факту нарушения законов и обычаев войны.